Щоб Пашки лишнього слова не сказав. Ой, боже. Бать, на чеку, блядь. На чеку, блядь. Паша. Ага, уведе Паша, блядь, боїться. Треба ще одного брейку, бо один буде в тебе, один у мене. Спасибо, мені не треба. Ти ж казав, що ти хочеш, а Я не сказав, що я хочу, я сказав, що я буду скучати за цим. Бо я його кормлю. Я привикаю швидко. я ще одного куплю. Купляй. А у льот буде грустно. У Єдіт буде грустно, да я привикаю швидко. Я кормлю от його. Він мене жде, він мене знає. Утром 8 кормлю його. Не треба нічого накривати, там темно. Там в кімнаті темно, що накривати. В Київ поїде. Він так дивиться на мене, знаєте, такими глазенками, такий інтересний, так дивиться. Я йому губи даю, він губу кусає губу у мене. Я його цілую, він кусається. Та Томас взагалі не реагує. Дитина, да, маленька. Я беру, він такий знає, що це вже корм. Рот відкрив, вже привик, як я його кормлю, рот відкривав. Олександр, петух. Ну і що? А ти курить. Тебе оттоптать? Олександр. Назовите. Какое ім'я дали? Ніяке ще. Крякає, пищить. Сейчас він успокоится. Я близнецы. Пищите. И чуете? Мне сегодня так хреново было, а вы мне подняли настроение, спасибо. Нема за что. Поставь, положите бутылку, все. Там тепло. Там очень тепло на кухне. Не надо, чтобы в сауне сидеть. Парилку можно поставить, в духовку. На 180, на 30 градусов. Чи на 30 минут с белым вином. Там він перестане точно печать. От падло пишіть, я так хочу піти забрати. Зараз він успокоїться. Купили. Він уже засипає, успокоїться, не буде показати. І співає. Чуєте? Пісні слухав, тепер співав. В Ріо не був. Ох, они крикливые. Прикиньте, буде пісні співати.
Скавчить, скавчить. Знаем. Костя, привет. Ой, засыпаю. Как я всегда, когда жил в селе, и отчим пьяный приходил, он такой дурной был, когда выпьет. 50 грамм выпивал, у него дури было. Привет, Костик. У него дури было, он дурной был. Скандалы. И вот это у меня, когда люди храпят рядом со мной, я вырубаюсь. Вот если человек храпит, для меня это действует как снотворное. У меня вот с детства осталась эта хрень, когда отчим сильно храпел. И вот когда он засыпал, начинал храпеть, я расслаблялся, я сразу вырубался. То есть если я слышал храп, на меня это действовало как снотворное. Вообще. Вот когда он не спит, вот это я знаю, что тишина, сейчас буду, блядь, пидорюга, блядь, Таня, кобыла, блядь. И вот это без конца, вот это пока он только начинает храпеть, а он так храпел, ой, фу, я так, все, у меня раз уже, и вырубало. Вот для меня храп вот осталось из детства. Вот люди, которые храпят рядом, я вырубаюсь. То есть, когда тишина вот такая, меня напрягает. В этой тишине может что-то произойти. А вот когда кто-то храпит, все. По телевизору засыпаю, да. Под какой-то звук вообще вырубаюсь. Отчим умер, нет, 50 лет. Вот Света Артем храпит, Света говорит, боже, я не могу, не так храпить, ой, это ужас. Мы ехали в поезде, но он храпит ниже среднего, то есть отчим храпел так, что дом дрожал. Я не могу, я вот, то есть я говорю, господи, мне так классно, Артем начал храпеть. Приедешь, послушаешь мой баритон, ой, Лида, буду спать. Вообще. Когда говорит, я всю ночь в поезде не спал, Артема храпел. А я спал, говорю, боже. Я знаю, зачем мама терпела. Мне даже нравилось. Бьет, значит, любит. Чулый такой бред. Все, заснул. Все, тишина. Спить. І тільки так мі. Коли батл? Марійка, на що вам батл? А, Марія? Ні одного лайка від вас нема, ні одної рози нема. На що вам батл? Мама нормальна, медведь. Для чого вам батл? Що будете робити на батлі? Сміятися, як я буду проігрувати. Спасибо, Юрій. Де відео в Ютубі? В Ютубі, Таня. Вам на що відео?